В 2009 году у нас был заказ по изготовлению рамы для камина. Мы прорисовали эту раму, выстроили трехмерную модель, перебрали порядка 10 различных вариантов, то есть различных рисунков. Главная задача была именно индивидуальность, то есть заказчик хотел раму не такую, как у всех, а именно индивидуально под себя. Мы делали эскизы, рисовали, доводили ее, то есть заказчик нам приносил некие фотографии, которые он где-то видел, смотрели, строили трехмерные модели, и вот наконец-то бинго, мы ее согласовали. На это ушло приблизительно 3 недели. После этого мы прислали все чертежи на итальянские фабрики, на несколько фабрик для просчета. Соответственно, нашли фабрику, которая нам дала гуманную цену, и после согласования с заказчиком выполнили заказ. Фабрика задавала нам дополнительные вопросы, мы делали дополнительные чертежи, но в итоге спустя месяц с половиной изделие было готово. Нам прислали фотографии с фабрики, как это выглядит перед покраской. Соответственно, потом выполнили покраску и прислали нам ее в течение 4 недель. Она пришла в Москву и была растаможена. И, соответственно, поставилась на объект, где находится